Ніби місто живе своїм таємничим життям. Поринули у глибокий зимовий сон дерева і кущі, здається, природа спить, демонструючи нам усю чарівність, усю неповторність білого вбрання. Тож, коли такої пори нам запропонували помилуватися красою і розмаїттям тропічних рослин і не десь за морями, океанами, а лише за кілька десятків кілометрів від Києва, ми, звичайно, ж радо погодились, хоча варто зауважити з деякою недовірою. Здавалося б, які там тропіки, коли довкола все той же сніг. Та вже через кілька хвилин від захоплення перехопило подих. На нас чекало справжнісіньке тропічне літо. Ви попали в субтропічний рай і тропічний. Тут ростуть лимони, банани, інжир, кінкани, апельсини, мандарини, наранхіла і інші рослини. Ця теплиця знаходиться недалеко від Києва, Это мое изобретение, которое 17 лет назад я изобрел уникальную теплицу, которая в 15 раз меньше берет тепла, чем обычные теплицы, которые существуют в мире. Здесь могут расти любые культуры, субтропические, тропические, плодовые, декоративные, но вы всегда получите в ней высшую урожайность, при этом затрачивая в 15 раз меньше тепла. Если на улице минус 30, зима, В моєй теплиці завжди буде плюс 3-5 градусів тепла і ніколи не опуститься ця температура нижче цієї відмітки. Безперечно, унікальність цієї споруди ще й у тому, що всі ці рослини, які ви бачите, були висаджені тут у квітні 2002 року. І висота їх на той час сягала 30-40 сантиметрів. Тобто це були звичайнісінькі саджанці. А сьогодні перед нами дивосад. Рослини в цих умовах дають вісім приростів на рік. Тоді як на батьківщині у тропіках це лише чотири прирости. А починалося все з маленького зернятка. Коли-то в дитинстві мені подарили плод апельсина, я винув з нього косточки і вирішив вирощувати їх і отримати плоди. Мене дуже це заінтересувало, але коли... Я посіяв апельсин, то довго пришлось здати плодоношения, целых 23 года. І все-таки мой апельсин заплутносив. І тоді в мене з'явилася ідея, а як как би бы приспособити вот субтропічні і тропічні растения для условий середньої полоси України, Росії, Білорусії, щоб вони росли і плодоносили, і давали такі же урожаи. Завдання було з нелегких. Адже ці рослини мали рости в умовах нашого клімату, що безперечно відрізняється від тропічного і субтропічного, хоча б тим, що світловий день взимку у нас дуже короткий. І рослини, перевезені звідти, важко пристосовувалися до наших умов. Потерпали через недостатність світла і тепла, погано плодоносили. І все ж копітка праця упродовж 27 років дала свої результати. Вначале все опыты я проводил в квартире и проводил в научно-исследовательских учреждениях города Киева. Для того, чтобы получить новый сорт, приходилось использовать всю самую современную аппаратуру. Но в комнатных условиях я приспособил этих растений для комнатных именно условий. И каждый может теперь выращивать эти культуры, лимоны, бананы, инжир, гранат кофейные деревья, кинканы и так далее, наранхилы. Це такі нові сорти бананів, як карлик і суперкарлик, що прекрасно почувають себе в умовах нашої зими і, за словами пана Анатолія, прекрасно плодоносять, даруючи до 400 запашних плодів на рік. Варто відзначити, що найнижче банан у природі виростає до 3-3,5 метрів, а наші рослини сягають лише метр півтора. Тут можна побачити і наранхілу – екзотичну рослину, що примандрувала до нас з гірських районів Мексики. Саме її плоди називають «нектаром богів». І звичайно ж лимони – унікальні якості, яких важко переоцінити. І на сам кінець я хочу звернути... звернутися до деревця лимона, которому всього два роки. Його можна отримати от з такого маленького черенка, який теж цвітує. На цьому черенку не можна давати свістки. І для того, щоб його отримати, треба його кілька разів пересадити. Перед вами ви бачите горшки. В них мають бути прекрасні відвертки, кілька штук. чтобы хороший был дренаж. Дальше мы берем горшок, вот это растение мы будем пересаживать. Мы берем горшок всего на 5-7 сантиметров больше вот, изначального горшка. И на низ обязательно нужен поселить дренаж. Дренаж, это, в качестве дренажа используется керамзит или щебень. Вот. Но поверх керамзита, вот мы насыпаем 2-3 сантиметра керамзита и обязательно поверх керамзита мы должны посыпать мокрого речного песка. Когда мы посыпали песок, мы его разравниваем, так чтобы не было видно керамзита. Только прикрыть керамзит, чтобы туда не попадала земля. При поливах она будет забивать отверстия. Вот. У нас подготовлен горшок для посадки. Для того, чтобы пересадить растение, оно пере... делается перевалка не пересадка. Лимон не любит нарушение корневой системы. Для этого мы в горшок посыпаем немножко земли. Земля должна быть рыхлая, лесная. Затем мы берем обыкновенный кухонный нож. И если у нас горшок такой, что его можно обрезать, то есть первоначально это с бутылки пластиковой сделанной, то мы делаем прорези. Вот. И как бы растение выделяем вместе с комом земли. Это называется перевалка. Вот. Затем вот так переворачиваем растение и стараемся его вынуть вместе с комом земли. У нас немножко это не получилось, но надо стараться это сделать. И мы помещаем вот это растение в новый горшок. Затем мы должны его так посадить, чтобы корневая шейка, вот место, где выходят корни, была на поверхности. Затем засыпая землю, мы ее по бокам хорошо утрамбовываем пальцами. Вот. И потом растение как бы находится пока выше вот, уровня горшка. Затем мы его немножко опускаем, выбираем лишнюю землю, чтобы оставить место для полива, это один сантиметр. После того, как мы посадили лимон, нужно замульчировать почву. Почва мульчируется при помощи перегноя или биогумуса. Вы берете биогумус и посыпаете по поверхности. Лимон после пересадки нужно притянить и опрыскивать его водой, для того, чтобы растение привыкло. В продолжение нашей рубрики «Корисные порады» мы предлагаем особый погляд. В процессе роста растения лимона и его плодоношения происходит истощение почвы, в которой он находится. Через месяц почва превращается в, просто в кучу щебня или песка. И при этом нужно давать подкормки. Подкормки с 1 февраля по 1 октября идут еженедельно. А в зимнее время мы кормим, кормим растения раз в месяц. Какие подкормки для растения лимона? Это перегной, биогумус чай спитый. Затем э, лимон нужно формировать крону. Вы видите, вот уже лимон начал прорастать. Вот. Он пустил молодые паганы. Отсчитываете 6 листьев на молодом пагане снизу. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. И верхушку выщипываете. Это называется процесс пенсировка. Вы делаете на каждом пагане это. Для того, чтобы он не лез в длину. Затем проходит пару месяцев. растения становится э, вот этот... Паган растение становится твердым, неизгибаемым. Вы пробуете его так на изгиб. Вы тогда делаете обрезку для того, чтобы этот паган пророс еще тремя паганами. То есть отсюда с под каждого листа пойдут новые побеги, которые будут уже делать форму деревца в виде куста кустовой. Вот такую прекрасную форму, как вы видите здесь. Тогда на таком деревце может удержаться и созреть много плодов. Если же вы не сделаете обрезку после пенсировки, вот здесь, вот так, двух листьев, оставляя 4-3 листа на дереве, то у вас пойдет один паган продолжения, и ваше деревце будет расти лозой, при этом плодов будет очень мало, один-два плода и все. Нужно оставлять первый год их немного, 3-5 плодов. Затем деревце уже на следующий год вот само регулирует количество плодов, если на нем есть больше 50 листьев, вот таких старых, темно-зеленых, физиологических активных. А сейчас мы пропонуем рубль. Может даже погибнуть в зимнее время, поэтому это не рекомендуется делать. Цветок лимона он представляет собой интересное сочетание тычинок и пестиков. Если есть вот пестик и вокруг тычинки происходит самоопыление еще до распускания цветка, если нет вот этого пестика, то плода не будет. Вы видите вот цветки без пестика. Это слабое растение, оно не дало плодовых цветков, которые образуют плоды. Поэтому нужно такие цветки убирать с растения. Они ослабляют растения. Вот так нужно их отрывать и выбрасывать, для того, чтобы только оставались плодовые с пестиком цветки, которые дадут в будущем плоды. Но ну, часть завязи лимона около 30% всегда осыпается, пока она не достигнет величины лесного ореха. Ну, в принципі, на такому дереві ви можете получить от 40 до 50 плодів за год, бо лимон 4 рази в год цвітьот і образує плоди. І на сам кінець матеріал, який